Ну, в смысле, правая сторона рабочая или левая? Паша, Тати, плечи. Оголяет. Смешная песня. Сейчас спеть ее, да? Желательно. Да. Ну, попробую. Было или не было, да не мне судить теперь. Видно, зря горела я, больно сердцу дикий зверь. Ваенга. Жаль. Мужиков она. Шлюха. Я знаю прям, да, ну моя такое слово. Я знаю. Я знаю. Я знаю. Я знаю. Да, а что победно? Давай сначала. Уже все равно, любишь ты или нет, я знаю, только я говорила мама мне, не целуйся при луне. Дикция. Сейчас появится. Когда ушел он, думала мне без него не жить.